Всем привет, мои хорошие, мои дорогие, мои родные. Ну что, вы готовы? Уже в это воскресенье будет просто нереальное шоу «Начало Сокровищ Императора», где мы с Ириной будем играть за команду желтых. А вот прямо сейчас уже вышла наша визиточка, поэтому давайте-ка лайкайте, давайте ставьте свои сердечки желтые, чтобы я видел, сколько нас и кто за меня будет впрягаться и болеть на протяжении всего шоу. Поэтому армия желтых, вот смотри, армия желтых, ну-ка, со мной! Короче, смотри, в этом шоу просто держись рядом. Я что сделаю? Послушай, Натан, я 21 год в шоу-бизнесе. Лучше ты держись меня. Все будет нормально. Ставьте большие пальчики вверх, подписывайтесь на наш канал, а также нажимайте на колокольчик, чтобы никогда не пропускать наши новые видео.